Bonsoir à toutes et à tous. Здравствуйте, добрый вечер. Я думаю, что мы можем начать. Je crois qu'on peut commencer. Donc, aujourd'hui, nous avons prévu la fonction, donc l'option de l'interprétation simultanée. Donc, ceux qui ont besoin de l'interprétation, je crois qu'ils ont déjà pris les casques à l'entrée et vous êtes bien munis de tout ce que vous avez avoir besoin pour bien comprendre ce qu'il va vous présenter aujourd'hui. Я позволю себе дальше говорить по-русски и рассказать вам следующее. У нас обычно, наша программа, с моей точки зрения, достаточно необычна. Но сегодня, как мне кажется, у нас совсем необычный день. Почему? Во-первых, потому что у нас премьера. Мы впервые проводим вечернее мероприятие, нашу встречу в гибридном формате и одновременно с синхронным переводом. Такого мы раньше не делали. То есть в настоящий момент, я думаю, меня видно и слышно в интернете в Zoom. Значит, у нас к тем, кто находится сегодня в зале, добавляется еще несколько десятков человек. Ну, вот, и я надеюсь, по ходу встречи их будет все больше и больше. Нам это дает возможность, во-первых, расширить аудиторию, во-вторых, получить еще больше вопросов и людей, которые могли быть заинтересованы в сегодняшнем разговоре. Второе, значит, конечно, собрать такой состав на нашей сцене, мне кажется, нам не удавалось давно. Вы видите, что наши сегодняшние гости, это у нас в нашем сообщении для печати скромно написано писатель, значит, художник, издатель и так далее. Мы все прекрасно понимаем, что сегодня на самом деле на сцене выдающийся художник, знаменитый писатель, действительно очень, значит, видный и известный книгоиздатель, и замечательный литературный переводчик, и писатель. Я очень рад, что нам удалось собрать такую замечательную команду вокруг презентации новой книги, которая сама по себе тоже является очень необычным явлением. Книга, которая рассказывает о взглядах современников на русскую живопись XIX века. Еще один такой неожиданный момент, необычный момент, то, что у нас, вы не зря видите сегодня на сцене 5 кресел и 4 участников. У нас в конце сегодняшней встречи будет небольшой сюрприз. У нас настолько ответственный сегодня вечер, что синхронистом у нас выступает дипломат, бывший атташе французского посольства в Москве Жоль Бастиан. И я думаю, что мы тоже пригласим его в конце, чтобы он сказал несколько слов и о себе, и об этом проекте, и об искусстве. Модератором сегодняшней встречи, автором и ведущим сегодняшней встречи будет Игорь Сокологорский, которому и всем остальным участникам я желаю успеха и передаю микрофон. Спасибо большое. Bonjour à tous. Moi, je vais parler en français. Donc, merci d'abord à la Maison Russe de nous avoir invités pour la pré-présentation de ce livre. Merci à son directeur, Monsieur Volkov en particulier. C'est vraiment intéressant pour nous d'être avec vous, à la fois ici à Paris, et merci d'être venus en période de vacances, et aussi avec ceux qui sont avec nous à Moscou ou dans d'autres régions russes, parce que la Russie, c'est grand, elle ne se limite pas effectivement à Moscou. Donc, quelques mots du projet de ce livre qui va sortir dans les prochaines semaines. Donc, l'idée de ce livre, elle est née d'une part d'un constat qui est que en France, on connaît assez bien l'art des icônes. Il y a eu l'exposition Sainte-Russie, comme vous le savez, pendant l'année croisée franco-russe au Louvre. On connaît aussi très bien l'avant-garde russe, le début du siècle. Il y a une série d'expositions, il y a des textes qui sont traduits, notamment par Jean-Claude Marcadet, par exemple, qui participe aussi à ce livre. En revanche, le 19e siècle russe, la peinture du 19e siècle russe est assez peu connue du public français. Et à cet égard, l'exposition Répine, qui a lieu en ce moment au Petit Palais, est vraiment très bienvenue. Voilà, donc ça c'est la première idée du livre. La deuxième idée du livre, ce n'est pas un livre à proprement parler d'esthétique, ce n'est pas un livre sur l'art en tant que tel. Ce sur quoi on s'interroge dans ce livre, c'est le rapport qu'il y a entre la peinture du 19e siècle et l'identité russe. Parce que si l'on regarde même les objets quotidiens depuis le 19e siècle,
toute la vie russe est imprégnée par ces images qui ont été forgées par les peintres russes. Dans le livre, on reproduit des porte-cigarettes, on reproduit des tapisseries, on reproduit des emballages de bonbons, c'est-à-dire des choses du quotidien qui portent des images qui ont été forgées par les peintres au XIXe siècle en Russie. Aucun pays au monde, à mon avis, n'a été autant imprégné par des images créées au XIXe siècle par des peintres. Voilà. Alors, à mon sens, cette situation, elle est liée à une situation, à une réalité politique russe. Le 19e siècle, il a été en Russie, comme dans d'autres pays, un moment de réflexion sur l'identité. Réflexion en Allemagne, allemande, des philosophes qui avaient des chaires universitaires. En Russie, c'était pas possible. Pour des raisons politiques. Nicolas Ier avait échaudé par l'insurrection des décembristes, avait voulu carrément supprimer la philosophie. Donc, cette réflexion sur l'identité russe a été prise en charge à la fois par des écrivains, ça on le sait, mais aussi par des peintres qui ont formaté en quelque sorte un paysage russe, qui ont réfléchi à ce qu'était le peuple russe. Et cette dimension réflexive de la peinture russe est vraiment fondamentale. Par exemple, si le grand courant de la deuxième partie du XIXe siècle, les ambulants, c'était un courant qui n'avait pas seulement pour but de représenter la réalité russe, mais aussi de la faire connaître au peuple russe par une série d'expositions, de montrer au peuple russe ce qu'était, de montrer à la nation russe ce qu'était son propre pays. Donc, c'est ce sur quoi porte ce livre, c'est la manière dont l'art, et la peinture en particulier du XIXe siècle, est constitutive de l'identité russe jusqu'à aujourd'hui. Jusqu'à aujourd'hui, malgré les changements de régime, malgré le passage par l'URSS et malgré les changements qui ont eu lieu dans la nouvelle Russie d'aujourd'hui. Une autre idée de ce livre qui est tout aussi importante, c'est la diversité des contributeurs. Ce livre présente un certain nombre de tableaux, une trentaine de tableaux. Certains sont analysés par des textes et les auteurs à cet égard sont divers. Certains auteurs sont des historiens d'art, comme par exemple Jean-Claude Marcadet, mais la majorité des auteurs sont évidemment russes. Il y a une partie qui sont français. Il y a aussi une historienne d'art ukrainienne, Alissa Loshkina. Donc, certains textes analysent les tableaux du 19e siècle. Et puis, il y a aussi, et c'est très important pour nous, des œuvres d'artistes contemporains, des grands artistes de la scène contemporaine qui ont été créés en écho à ces tableaux du 19e siècle. Il y a une série d'une quinzaine d'artistes qui sont parmi les plus importants, des artistes russes, certains artistes ukrainiens aussi, qui ont réalisé des photographies, qui ont réalisé des installations, qui ont réalisé des tableaux qui font référence directement. которые тем или иным образом связаны с искусством XIX века. Et ici, il s'agit de combattre un peu un préjugé quand est né l'art contemporain russe dans les années 70, 80. On a parlé de nouvelle avant-garde, comme si l'art contemporain russe était né par un retour à l'art du début du XXe siècle et comme si le passé du XIXe siècle n'avait pas d'importance pour les artistes contemporains. Bien, ce livre montre que, en réalité, le XIXe siècle est une excellente introduction à l'art contemporain russe et on en parlera tout à l'heure avec Eric Boulatov qui a réalisé un certain nombre de tableaux qui sont en référence directe à cette période. Notamment, dans le livre, il y a un tableau de Eric Boulatov qu'il a
qu'il a repris de grands tableaux russes du 19e siècle, hein, l'apparition du Christ, et Éric Boulatov a rajouté un premier rang de personnages contemporains au rang de personnages qui sont dans le tableau d'Ivanov. Voilà donc ce que je voulais dire en introduction sur ce livre qui, j'espère, pourra vous intéresser. Je vais tout de suite passer la parole aux intervenants de cette soirée. Et d'abord, Cyril Zolaplace. Donc, Cyril Zolaplace est directeur des nouvelles éditions Place. Et donc, Cyril c'est un éditeur général qui édite de la littérature, aussi des sciences humaines, et pas seulement russe, hein, c'est une maison d'édition à large spectre. Et depuis quelques années, donc, Cyril édite un certain nombre de textes russes, notamment de textes d'artistes, mais aussi de textes d'écrivains, de Victor Yerofeyev. Et donc, Cyril, je voulais vous demander... Et Cyril s'appelle Zola Place, donc il est de la famille, effectivement, d'Émile Zola, mais aussi de la famille Place. Hein, il y a les deux. Voilà, donc Victor, vous êtes édité par l'arrière-petit-fils d'Émile Zola. Voilà. Donc, je vais demander aux descendants d'Émile Zola de nous expliquer pourquoi, dans sa maison d'édition, qui à la base n'avait pas édité de choses russes, quel intérêt vous avez trouvé à ces textes, à la fois de littérature et d'artistes russes. Alors peut-être pour répondre à cette question, revenir un peu à la très belle introduction que vous avez faite, notamment pour présenter l'ouvrage à paraître. Ce que vous avez dit à propos de cette peinture du 19e siècle qui, en fait, est constitutive, ou en tout cas apprend et élabore une identité russe, je crois que l'idée qui sous-tend ce livre est que... non, je vais repartir, c'est peut-être... bon, je ne vais pas faire l'allusion, je vais essayer de répondre directement à votre question. D'une manière générale, notre maison d'édition s'intéresse à des textes, quelle que soit leur nature, que ce soit des textes littéraires, poétiques, ou des écrits d'artistes, ou des écrits d'anthropologues, de sociologues, à des textes en fait où l'écriture est au travail, c'est-à-dire une forme de conceptualisme, non pas à l'anglo-saxonne, mais un conceptualisme que moi je qualifierais de profondément russe, mais qu'on peut retrouver aussi dans certaines pratiques textuelles françaises. C'est-à-dire qu'en fait, le concept ne naît pas d'une idée qui serait désincarnée, mais né de son contact au réel. Et donc, nous nous intéressons aux éditions à des productions textuelles qui naissent d'une pratique d'écriture. Et par exemple, dans les écrits d'Éric Boulatov, ce qui est très intéressant, c'est qu'il n'utilise pas l'écriture pour, on va dire, légitimer ou décrire sa théorie ou sa conception de l'art, mais elle participe de l'approche même de son travail de peintre. Et quand j'ai lu la première traduction d'un de ses essais traduite par Igor, j'ai été surpris en fait de sentir comment le choix des mots et les concepts générés naissaient vraiment de cette recherche. Donc en fait, l'ensemble, voilà, c'est peut-être une bonne image en tout cas pour notre maison d'édition, c'est on est à la recherche en fait de textes qui produisent du sens dans leur pratique. Voilà, je ne sais pas si j'ai vraiment répondu à la question. Vous pouvez peut-être dire deux mots de ce que vous avez édité de russe jusqu'à présent.
Quels par sont les exemple, auteurs que vous avez avec Victor, on a publié il y a 2 ans et demi maintenant l'encyclopédie de l'âme russe. Et on prépare, au mois de janvier sera publié, paraîtra à Kingwood, et au mois de juin, La souris rose. Ce qui est caractéristique, en tout cas pour moi, dans les romans de Victor, c'est qu'on part d'une situation qui très rapidement s'inscrit dans le fantastique et qui lentement se déroule, reste dans le fantastique, mais provoque chez le lecteur un sentiment de réalité très, très prenant. C'est un peu l'inverse de ce qu'on peut voir dans les traditions occidentales, comme quand on regarde le fantastique de la fin du XIXe siècle avec Maupassant, où en fait on est d'abord dans une réalité qui nous paraît tout à fait normale, et progressivement on bascule dans le fantastique. Donc, d'une certaine manière, on part d'un donné, et on le transforme en une idée qui est déjà préconçue. Ce qui est intéressant dans les romans de Victor, c'est que la réalité qui part du fantastique s'écoule, se développe, reste dans le fantastique, mais devient extrêmement réaliste d'une certaine manière. Et ce décalage, le décalage en fait entre fantastique et réalité fond, et ça donne une présence critique assez incroyable. C'est-à-dire qu'on a une écriture qui produit un sens et non pas un roman à thèse ou un roman idéologique, on va dire, ou critique. Voilà. Et puis, on a publié aussi une poétesse russe qui s'appelle Maria Stepanova, moscovite, qui a une 50aine d'années. Je ne sais pas si elle est très connue en Russie. Et elle, donc on a publié 3 grands poèmes, dont l'un s'appelle Le corps revient. Et là aussi, on est dans une pratique d'écriture qui n'est pas conceptuelle, qui n'est pas analytique, mais qui produit des concepts à partir de l'épreuve de l'écriture. Et d'une certaine manière, on va dire que l'ensemble de nos recherches de textes à publier, ou même quand on construit des livres, là par exemple Igor, avec ce livre qui va donc paraître, Art et réalité russe, qui va paraître dans les semaines à venir. Au départ, il est venu avec un corpus d'une vingtaine de tableaux, avec cette idée de demander à des historiens, à des historiens de l'art, historiens des idées, des écrivains, etc., de jeter un regard sur ces productions artistiques du 19e siècle, et en discutant, en cherchant, en travaillant sur d'autres sources, le concept du livre s'est étoffé, s'est nourri, et d'une certaine manière, le livre est devenu autre chose que ce qu'il était dès le départ. C'est-à-dire que vous avez eu une pratique de développement du texte à partir de la confrontation avec vos propres recherches. C'est-à-dire que vous n'êtes pas arrivé avec un concept préétabli, le concept s'est enrichi et d'une certaine manière s'est transformé. Et plus clair aussi, à mon avis, c'est intéressant. Oui, alors c'est vrai qu'on a ajouté donc ce livre, on a pris progressivement à la mesure de l'importance. Au fond, à la base, on avait pensé qu'on présenterait un certain nombre de tableaux avec des analyses, simplement des essais, des essais d'historiens, des essais de spécialistes d'histoire des idées, d'historiens de l'art. Mais au fur et à mesure, on a pris la mesure de l'importance de l'art du 19e siècle, de la peinture du 19e siècle, qu'on n'avait pas mesuré tout de suite, à la fois pour l'art contemporain russe et aussi pour le quotidien, pour la vie russe en elle-même, la vie russe encore une fois, dans les objets les plus usuels, comme les porte-cigarettes, comme les paquets de bonbons, encore une fois. Donc, on s'est rendu compte vraiment de l'importance de cet art pour l'art et pour la réalité russe en elle-même, ce qui a donné au livre une ampleur plus grande que ce qu'on pensait au départ. Alors, je vais tout de suite donner la parole à Eric Boulatov,
Donc, Éric Boulatov fait partie des artistes qui ont accepté à la fois que l'on reproduise leurs œuvres pour ce livre. Ils sont nombreux, vous verrez, il y a une quinzaine d'artistes de tout premier plan. Il y a Emilia Kabakov qui ont donné une interview pour le livre. Il y a Pavel Pepperstein. Nous avons aussi publié un texte de André Monastirski. Il y a une installation de Igor Makarevitch, enfin vraiment des artistes contemporains de premier plan, Yuri Albert aussi. Éric Boulatov, donc, dont on a publié les textes en nouvelles éditions Place aussi. Donc, je voulais justement vous demander ce que représente pour vous, qui êtes vraiment un artiste majeur d'aujourd'hui, peut-être le plus connu des artistes russes internationalement, qu'a été pour vous, dans votre formation, l'art du 19e siècle russe? Да, вопросы очень серьезные, действительно, на которые вот так ответить непросто. Но что можно сказать просто? То, что всю жизнь, с детства, для меня русское искусство XIX века играло основополагающую роль. Вот в художественной школе, в которой я учился, а школа эта была прямо напротив Третьяковской галереи, и мы бегали туда на переменах и смотрели все, что там появляется нового, и то, что исчезает. Это были тяжелые годы, это были сталинские годы, очень тяжелые, самый-самый конец 40-х годов. Вот. И тем не менее, все-таки это было живое какое-то, живое человеческое восприятие, вот, которое как раз и приводило к отрицанию той реальности социальной, которая, в общем, была в то время в России. Потому что все, что мы любили, все, что нам нравилось, оказывалось формализмом, оказывалось вредным, и все это либо убирали, либо запрещали. Вот, но я что-то не туда поехал, я думаю, в рассказе. Важно просто то, что это искусство было все-таки основой восприятия мира. Основой восприятия мира. И ложь какая-то, вот, которая в официальном искусстве была необходима, и даже более того, она неизбежна, она именно очень выявлена была русским искусством XIX века. Вот. Конечно, я могу говорить все-таки о себе, о своем, о влиянии этого искусства на меня, не вообще, а вот конкретно. И скажу, что оно продолжается, в общем, так или иначе всю жизнь. Вот, конечно, было время потом, после смерти Сталина, когда открылась все-таки, приоткрылась, вернее, дверь, вернее, окно в современное искусство, и не только в современное, но и в то, которое было запрещено, авангардное русское искусство. И в этот момент, конечно, было увлечение невероятное
потому что открылся для нас совершенно новый мир, которого мы не знали. Вот. И в этот период русское искусство уже как бы отошло на другой план, на второй план. Но в дальнейшем оно опять через авангард, через восприятие вот этого, этой эпохи, этого времени, опять вернуло себе такие основные позиции. Дело в том, что между реалистическим искусством русским XIX века и искусством русского авангарда на самом деле такой абсолютной враждебности нет, отрицания взаимного на самом деле нет. Конечно, тут прежде всего важна культурная основа общее воспитание и литературой прежде всего, и не только литературой, конечно, это и музыка, и театр, все вместе создает единый тип национального сознания. Вот это вот национальное сознание на самом деле единое. Вот оно может как бы даже быть неосознанным. Оно как либо как горб за спиной, либо как, даже не знаю, ну что-то невидимое. И человек может отрицать всячески связь свою с русским искусством, а со стороны это всегда видно, насколько он на самом деле под воздействием этого искусства. Вот. Для меня главное в этом русском искусстве это именно то, что оно чрезвычайно заинтересовано в зрителе, прежде всего, и старается как бы ввести его внутрь произведения искусства. То есть, чтобы он был не посторонний наблюдатель, а чтобы он был участником действия, события, того, которое изображено в картине. Тут есть, конечно, сразу серьезная опасность. Это учительство, это как бы назидательность такая. Именно то, в чем обвиняют вполне справедливо русское искусство XIX века, его литературности, его иллюстративности, это все есть. Но не только это. И прежде всего видно, что не только это, прежде всего видно в пейзажах русских XIX века. И это очень важно, потому что пейзаж все-таки меньше был связан с литературой. Он больше был связан с визуальным образом и позволял художнику именно вот этот образ выражать прямо непосредственно, минуя литературные какие-то специальные пояснения, объяснения и прочее. Это вот, конечно, особенно видно у таких художников, как Левитан, Саврасов и московских художников. Вот. Особенно Левитан, у него даже какая-то как бы... Он как бы обладал даром
внушение в какой-то степени. То есть он как бы мог внушить зрителю, что он и есть автор. А автор как бы прятался за зрителя. Вот. Вот это вот любопытно. Вот его как бы сами художественные средства, которым пользовался художник, были не на первом плане. Вот в европейском искусстве, в каждом, и прежде всего в французском, конечно, но и в немецком, безусловно, и английском, всегда как бы прежде всего обращает на себя внимание сама живопись, сам вот характер этой живописи. То есть на самом деле у каждого художника большого есть свой постоянный колорит. И вот по этому колориту всегда можно сразу узнать того, кто тут автор. И прежде всего любоваться как бы тем, что тут сделано. А уж потом как бы благодарить как бы мотив, который природный мотив, который позволил ему сделать такое прекрасное произведение. А что касается русской живописи, то здесь происходит совсем другое дело, поскольку ни у кого из русских классиков XIX века не было своего постоянного колорита. То есть колорит, конечно, каждый раз был, иначе бы это вообще не было искусством, но он не был постоянным. Вот. Поэтому его сразу и не узнавали. А сразу первым делом поражало то, что вот как бы для меня вот характерна очень картина Левитана «Березовая роща». Первое, что мы чувствуем, мы видим, это березовая роща, что мы просто попадаем в березовую рощу. Вот. А как она нарисована, как она изображена, это уже потом возникает. Вот это очень важно. И таким образом здесь как бы средства художественные отходят на второй план. Спрашивается тогда, да, а что же это, зачем это что? А то, что когда человек видит, вот так попадает, видит эту березовую рощу тем глазом, тем взглядом, который был у художника. Художник как бы внушает ему этот взгляд. И это не обязательно пейзаж, это возьмите Суриковскую «Боярню Морозову». Мы же сразу там оказываемся среди толпы людей и сразу ориентируемся, кто за нее, кто против и прочее. То есть, в принципе, мы сразу там оказываемся среди действующих лиц. Вот, но просто я хочу сказать, что здесь сами художественные средства отходят, я уже сказал, отходят на второй план. Но тогда спрашивается, какая же связь с авангардом? Там, наоборот, художественные средства демонстрируются всячески. Малевич сразу как бы обращается к зрителю и говорит, что ну попробуйте, вот вы увидите, это же попробуйте, вот вам все, чем мы пользуемся, вот все вот вам перед вами. И это очень легко, это очень простые вещи. Это каждый может. Вот. И вы сразу увидите, что жизнь
ваша изменится. Вот в этом дело, что жизнь изменится. И то же самое происходило с живописью XIX века. Да, как бы зритель как бы видел свою жизнь со стороны. Вот, это очень важно, конечно, для понимания, для того, чтобы просто прожить в этой жизни. Потому что русская реальность была всегда трудна для этого. И от искусства ждали как раз прежде всего помощи и как бы науки, что ли, чтобы научило искусство жить. Ну, я уже говорил, что в этом есть сразу и опасность большая. Вот. Значит, в наибольшей степени этого избегали как раз учительства, избегали как раз пейзажисты. Но, тем не менее, оно все-таки везде было, и везде главным было не это, а главным было вот это вот проникновение в сознание зрителя и его вовлечение в общее дело искусства. Это отличает русское искусство XIX века, скажем, и от французского, который, в принципе, вообще как бы в зрителе не заинтересован. Оно достаточно само по себе. Оно именно создает связь с прекрасным, вечным. И зритель, если отказывается от этого искусства, то он очень себя просто кого-то обворовывает. Он не может проникнуть в эту связь, в этот контакт с прекрасным, который есть как раз в высшей степени смысл нашей жизни. Вот. Это я говорю не для того, чтобы противопоставить русское французскому. Я думаю, что и то, и другое, и та, и другая позиция вполне, абсолютно правомочные и достойны, по сути дела. Но ближе к русскому искусству немецкое, оно как бы связано обязательно со зрителем, но оно рассчитано на шоковый эффект. Шоковый эффект, обязательно. А русское искусство как раз нет. Оно на соучастие, Так вот, собственно, в этом, я думаю, для себя, это все очень субъективно. Для себя вот я именно в этом вижу смысл весь русского искусства и его необходимость и в авангарде продолжено его, потому что, да, средства на сей раз как бы демонстрировались, но смысл, задача оставалась та же самая. Изменить жизнь. Ну вот, и во всяком случае увидеть ее и понять. Вот. Ну вот, я и так уже слишком много времени занял. Наоборот, просто мы сейчас, я все выступите, потом с вами здесь будут вопросы, будет дискуссия тоже к вам. Спасибо большое еще раз за ваше участие в этой книге. Я сказал. Хорошо. Теперь, значит, Виктор, в этой книге есть очень разные авторы эссе. Есть
ученые, еще раз русские специалисты по фольклору, по историки, искусствоведы, и есть тоже писатели, и Виктор, который согласился, спасибо большое, Виктор, написать эссе. Je ne sais pas pourquoi je parle russe, mais je vais parler français, parce qu'ici, moi, je suis parler français. Donc, Victor, merci beaucoup. Merci beaucoup, Victor, d'avoir accepté de participer à ce livre. Je ne sais pas si c'est la première fois que tu écris sur un tableau, mais en tout cas, c'était vraiment un article intéressant. C'est sur la jeune fille avec les pêches. Donc, ton article s'appelle « Une pieuvre qui médite ». Donc, peut-être, j'ai pas tout de suite, quand j'ai vu le titre, je me suis demandé… et après, chaque fois que je regarde la jeune fille avec les pêches, maintenant, je vois une pieuvre qui médite. Donc, voilà, tu m'as tourné l'esprit avec ton article. Peut-être que tu vas réussir la même chose avec le public. Donc, Victor est aussi en France un écrivain qui est édité chez Cyril Zola, où est sorti donc l'encyclopédie de l'âme russe, et il y a d'autres textes à sortir. Mais là, tu vas nous parler de ta participation à ce livre, peut-être de l'article que tu as écrit sur la jeune fille avec les pêches, mais aussi, plus généralement, de ton rapport à la peinture du 19e siècle. Спасибо. Я немножко оттолкнусь и от того, что ты сказал, Игорь, и от того, что сказал Эрик. Дело в том, что вообще русская культура, русское искусство, литература, она отличается тем, что в отличие от других культур, она очень четко сориентирована на поиск смысла жизни. Вообще русские люди – это те люди, которые ищут смысл жизни всю жизнь. Потом они умирают, их дети ищут смысл жизни, потом дети умирают, внуки ищут. Все это продолжается бесконечно, но в этом наборе поисков жизни заключается какая-то национальная идея, она очень четко просматривается, несмотря на то, что поиски бывают самые разнообразные. Поэтому, например, во французском искусстве XIX века гораздо меньше мы ищем поисков жизни, и они не претендуют на это. В немецком то же самое, там другие задачи. А русское искусство совершенно беспощадно для себя, для народа ищет смысл жизни. Не находит, но ищет. 19 век русского искусства действительно показал, что у нас нет университетов, философских отделений. Вообще в 1949 году Николай I вообще хотел запретить все университеты. Из-за этого Уваров, его главный идеолог, ушел в отставку. Уваров ушел в отставку, тот, который сказал, тот сформулировал это знаменитое триединство православия, самодержавия, народность. Вы можете себе представить, в каком состоянии находилась наша цивилизация. И здесь, конечно, подхватило, как всегда у нас, на крыльях разума взлетела и проза, и поэзия, и, разумеется, тоже живопись. Вот где-то в эти годы, когда безумствовал Николай I, зарождается искусство передвижников, которые, в принципе, являются, в общем, художниками больше, чем художниками. То же самое, как наш поэт Евтушенко сказал, поэт в России больше поэт. В XIX веке художник становится больше, чем художник. У него огромная миссия, он этой миссией пропитан, как пончик маслом, и в этой миссии он и гибнет, и наслаждается, страдает, мучается, любит, ненавидит одновременно. Такой сильный эмоциональный
сильная эмоциональная возгонка искусства. Я не буду говорить про осьминога сегодня, потому что осьминог уже есть в книге, напечатан. Я скажу немножко о том, что я только что сделал. Один наш очень серьезный и не бедный коллекционер, у которого огромное количество картин, мне заказал к своему каталогу из 3 томов написать предисловие. Довольно ответственная работа, потому что это именно искусство 19 и 20 века русского. И вот я написал, я немножко углубился в эту тему и действительно почувствовал, в чем разница между передвижниками и новым искусством. Я немножко об этом и расскажу. Я не буду особенно вдаваться в глубины философские изменения, но расскажу примерно о том, как это случилось. Вот смотрите, значит, вторую половину XIX века действительно передвижники были те, которые ворошили русские мозги, опять-таки, с поиском смысла жизни. Они предлагали поменять прежде всего государственность российскую, но прежде всего поменять систему управления, не только для того, чтобы освободить крестьян, например, прекрасных, или сделать правосудие более человечным, а опять-таки, чтобы там внутри обнаружился смысл жизни. То есть социальная функция русского искусства, она только промежуточная. Вообще в самой глубине она онтологическая, то есть не только экзистенциальная, но вообще бытийственная. Это, конечно, производит невероятное впечатление, потому что талант художника обычно передвижнику слабее, чем поставленная перед ним задача онтологического восприятия, то есть погружения в бытийственность. Но, тем не менее, русский человек ничего не боится, даже отсутствие таланта у него. Он смело идет в бой и издает всякие разные звуки. Но тут возникает один интересный момент, что развитие русского общества, развитие русской государственности, начиная с конца 80-х годов и переходя в 1890-е, несмотря на страшный реакционный режим Александра III, который отвергает все реформы Александра II, тут случается такой щелчок, и вдруг все преображается. Просто щелчок. Вот об этом щелчке написал замечательную совершенно брошюру, которую можно считать просто поразительной книгой. Написал Дмитрий Мережковский. Она называется «О причинах упадка русской литературы и искусства». Она написана в 1893 году. Вот этот момент, можно сказать, что здесь был осознан переход от одного типа искусства, осмысляющего смысл жизни, осмысляющего смысл, да, к тому искусству, который, опять-таки, ищет смысл жизни, но совершенно иначе. Ну, то есть категорически иначе. Почему произошел этот слом? Экономически понятно, потому что развитие капитализма в России, кстати говоря, это название первой книги Ленина, очень толковой, единственной книги, по-моему, толковой Ленина, которой Струве дал название развития капитализма России, показывает о том, что началось очень интенсивное развитие, в общем-то, прямо сказать, не только экономики, но вообще и цивилизации российской. Вот при этом всем реакционном режиме. И в этот момент в России начинают возникать политические экономисты. То есть появляются Плеханов, Струве, ранние марксисты, тот же Ленин. Много, не буду всех перечислять, но это много. И вы знаете, они из передвижников все соки берут на себя. Они объяснят, когда надо изменить мир. Вы, ребята, вы, конечно, хорошо, вы там молите себе, но мы-то объясним, как все перевернуть, как это все сделать, как у нас красиво получится. И у нас есть уже теперь мечта. У нас есть мечта. Это общество построено на реальных
основаниях. А вы-то чего предлагаете? Чего вы предлагаете? Вы только плачете. И он совершенно издевательски, Мережковский описывает картину Владимира Маковского «Не пущу», которая была написана в 1892 году. Значит, на картине стоит женщина такая растрепанная, безумная, плохо нарисованная, кстати говоря. И она так вот закрывает путь мужу в кабак. Значит, вот так вот, не пущу. То есть тот рвется уже выпивший, рвется в кабак, а жена говорит, не пущу. А рядом ребенок в истерике тоже от того, что папа опять в кабак идет. И понятно совершенно, что это тема отчаяния, что это тема экономического несостоятельности всего русского мира и так далее, и так далее. Но Мережковский говорит, конечно, интересно, что, обсуждая эту картину, наши великосветские дамы говорили по-французски и очень приветствовали эту картину «Не пущу». Но на самом деле картина была пустая, потому что это банальность, которую все знают, и, в общем, надо с этим «не пущу» бороться совершенно другими методами. И вот этот переход от идеи «давайте внешне изменим мир», от этих передвижников, которые, по сути дела, заменили весь политическо-социальный пейзаж русской культуры, возникает неожиданно, после неожиданного провала, возникает тема красоты. Достоевский, который никогда не говорил, как я вам недавно рассказывал на лекции, он никогда не говорил, красота спасет мир, но у него есть один персонаж в романе «Идиот», который так и говорит, красота спасет мир. И теперь, если у передвижников мир спасет сочувствие, тут правильно тоже Эрик говорит, сострадание и сопереживание, и мы вместе все возьмем и выбросим царизм на свалку истории, то мироискусники, объединившись вокруг журнала «Мир искусства», они понимают, подождите, а кто хочет выбросить это? Это те самые Чернышевские и Писаревы, которые мало чего понимают в искусстве жизни. Так не приведет ли это в какой-то момент вообще к какому-то ужасу? И вот здесь идея вместо перестройки социальной вернуться к красоте и подумать о том, что может красота спасти мир, и красота может спасти, став смыслом в жизни, здесь зарождается русский модернизм. И очень осмысленный. Он говорит, подождите, да, есть русский кабак, да, женщина плохо нарисованная, кричит «не пущу». Но есть, подождите, есть цветы жизни, есть красавицы, есть совершенно потрясающие сцены любовной жизни. Есть, наконец, секс, ребята, займитесь сексом, говорит, например, тот же Сомов, да и не только он, да, и возникают еще другие идеи, как прожить жизнь так красиво, чтобы она обрела свой смысл. Конечно, там были, естественно, совершенно и выкрики прямой политической направленности, как у Серова, например, это знаменитая картина, которая направлена против кровавого подавления, кровавого воскресения 1905 года. Прямой, так сказать, политический выкрик. Но в принципе они начинают тормозить русскую цивилизацию, чтобы она не впала в грех революции. Вот это все ребята мощные, которые возникают на платформе «Мир искусства», дальше постепенно уже продвигаются в сторону авангарда, они тормозят вот эту революцию, вот эту революцию, которая потом их и накроет. Конечно, можно сказать, что среди авангардистов были люди, которые опять хотели вернуться к революции, путая революцию политическую с революцией эстетической. Но первые модернисты, они ничего не путали. Они были умные, талантливые, яркие люди.
Во-первых, еще красивые, между прочим. Посмотрите, вообще передвижники, они в основном такие, такие плюгавенькие люди. А какие красивые мироискусники, ну просто каждая женщина бы отдала самое ценное, что у нее есть. А здесь получается очень интересный переход, что мы могли бы удержаться на этой волне. И нам тут помогал очень сильно французский, конечно, живописный клад. Я имею в виду и до импрессиониста. То есть они нам подкинули, дали в наше положение, в наши руки возможности определить мир русской красоты. И мы же не имитировали их, мы не импортировали импрессионистов. Мы-то знали, что мы глубже, мы-то знали, что у нас-то смысл жизни нам надо найти. Они там чего рисуют? Колоры, как вот Эрик правильно сказал. Ну, хорошие, конечно, ребята, все замечательно, но колоры, а нам тут надо все вообще понять сразу и навсегда. И вот в этом моменте, конечно, у меня становится такое ощущение, что они могли вот лучше, чем кадеты, да любые, все те, которые противостояли большевистской революции, они просто могли защитить Россию от безумия, от трагедии. Но русский народ решил все-таки искать смысл жизни в каком-то определенном месте, видимо, в заднем. Но все-таки был вот такой момент очень напряженный, очень интересный, очень яркий. И я считаю, что здесь русское искусство показало себя действительно вот каким-то двуликим, таким замечательным, замечательно двудушным созданием, когда с одной стороны, вот вам, пожалуйста, сочувствуйте нам, а вот, пожалуйста, любите вместе с нами, любите красоту вместе с нами, идите с нами, будьте нашими. И это, конечно, потрясающий был переход. 1893 год. Брошюра Мережковского о причине упадка русской литературы и искусства. Мережковский, который не получил Нобелевскую премию по литературе, а получил ее в этот год Бунин. Я жалею, могли бы дать сразу двоим. В этом году, например, премию мира дали сразу двоим. Вот, Мережковский очень большой, очень важный человек, который, по сути дела, подчеркнул вот эти особенности перехода не только в этой брошюре, но и во многих произведениях. Как вы знаете, у него была квартира в Париже вместе с женой небезызвестной. И когда случилась революция, они взяли ключ от квартиры и переехали в Париж, чем были в этом смысле отличны от многих других иммигрантов. Но дело касается, конечно, вот чего. Дело касается того, что мы очень ленивы и нелюбопытны. И вот мне вот этот богатый человек, богатый банкир говорит, напиши. Ну, вот он любит, что я пишу. Ну, я вот взял, окунулся в этот мир после того, как еще написал про осьминога без персиков. И вдруг понял, что, боже мой, так мы это не открыли. А когда принес ему, то он говорит, так это же открытие, как же так? Так что ж мы делаем вообще? Зачем же мы бросаем такое большое количество усилий, пропуская главные и основные, например, смыслы жизни? Мы ищем смысл жизни, но не там. И если и там, то не глубоко или бездарно. Я совсем не против того, чтобы русский человек искал смысл жизни. Но надо как-то к этому отнестись более серьезно, что ли. Мы так вот смысл жизни упускаем, и каждый раз он у нас как курица со двора несется, мы за ним, и все это приобретает красивый, живописный вид. Merci, Victor. Спасибо. Спасибо большое. Donc, nous, on n'est pas des banquiers riches, mais on est content que tu aies écrit pour nous. On sera très heureux de faire la connaissance de ton ami. S'il veut soutenir nos projets éditoriaux, Absolument, on sera très intéressés. Sans doute.
Voilà, juste, donc on va peut-être que donc dans toutes les bons événements, il y a un invité surprise. Hein, peut-être que Joël va venir nous rejoindre. Et en attendant, on va peut-être parler avec Anna qui est à Moscou parce qu'on est en liaison directe avec Moscou. Donc Anna est photographe. Et malheureusement, on la verra pas, mais on l'entendra. Et pour la première fois, elle a travaillé sur un livre. Elle a conçu ce projet de livre avec nous. Donc, c'est elle qui a imaginé la couverture et qui a photographié un certain nombre d'objets et de détails de tableaux. C'est l'occasion pour moi de remercier tous les musées qui ont soutenu notre projet, en particulier la galerie Tretiakov et sa directrice, Madame Zelfira Tregulova, qui nous a, avec beaucoup de générosité, a soutenu notre projet en nous fournissant des droits et des images pour notre livre, mais aussi le musée des Beaux-Arts de Kiev et le musée de Makhachkala. Donc, Anna, tu es là? On t'entend pas, мы тебя не слышим. Слышно сейчас? Да, сейчас очень хорошо слышно. Donc maintenant, Anna, peut-être que tu peux nous dire ce qu'a été pour toi, donc en tant que photographe, de travailler pour la première fois sur un livre d'art, sur un livre consacré à la peinture. Бонсуар, добрый вечер всем. Большое спасибо в первую очередь Игорю Сокологорскому за то, что ты пригласил меня поработать в этот проект. Я вообще работаю, делаю стрит-фотографию, стрит-портрет, портреты и все такое, то есть сотрудничаю с французским журналом, пишу заметки, фотозаметки о культурных событиях в Москве. Но этот опыт работы над книгой, это для меня был абсолютно новый опыт, очень интересный. И 2 месяца пролетели просто незаметно, когда я ходила по Третьяковским галереям, по музеям, различным музеям, значит, панорама «Бородинская битва». Суть работы заключалась в том, чтобы нужно было найти детали картин, которые использовались в книге, или, например, детали глав, которые касались пейзажей или изображения крестьянства. Это было очень интересно, потому что можно сказать, что, ну, конечно, мы все русские люди, все, кто родился и жил и вырос в России, все знают, что такое искусство XIX века, но нам знакомо со школьной программы, все эти картины мы знаем. Но у меня тоже были такие знания, естественно, все это знала и видела, но не было какого-то системного подхода, какая-то была разрозненная информация. Но здесь для того, чтобы сделать фрагменты, эти детали картин, мне пришлось прочитать эссе, которые сделали авторы для книги. И теперь я могу сказать, что, наверное, я совсем по-другому думаю и знаю значит, русское искусство XIX века. Теперь у меня в голове образовалась такая система, и я думаю, что каждый, кто прочитает книгу, точно так же перевернет свое представление об этом искусстве, поскольку теперь, прочитав эту книгу и сделав эти фотографии, я могу точно отличить, чем отличается пейзаж начала XIX века от пейзажа конца XIX века. И таким образом мы смотрим не только на картины, на эти работы и восхищаемся какой-то художественной составляющей работ, мы можем переосмыслить, наверное, историю и, может быть, как-то понять и сложить это в какую-то единую картину. Лучше понимать историю России, как менялся пейзаж, как менялось изображение крестьянства, то есть что художники как вот говорится в книге, что художники взяли на себя, возможно, не зная того сами, роль историков, да, и таким образом мы можем лучше понять Россию, не только, скажем так, да, насладиться художественной составляющей этого искусства, но и, наверное, лучше понять Россию, которую умом не понять, но, возможно, через картины это сделать будет проще. И большое спасибо еще раз за то, что пригласили меня поучаствовать в этом проекте. Книга несет такую благородную миссию. И я очень надеюсь, что французская публика полюбит эту книгу, и очень надеюсь, что и в России будет издана эта книга, потому что она нам, мне кажется, тоже крайне необходима. Спасибо. Oui, alors on connaît un banquier qui va peut-être nous aider pour l'édition.
Merci beaucoup, Anna. Donc, à bientôt. Donc, on verra tes photos dans le livre. Donc, je vais passer la parole à Joël Bastener, donc, qui a été attaché culturel de l'ambassade de France à Moscou pendant 4 ans. C'était mon chef. Ensuite, Joël a été conseiller culturel en Géorgie et il nous a fait le plaisir d'écrire un texte sur un tableau qui est vraiment pas connu. Il était à Makhachkala d'ailleurs. C'est sur un exploit militaire qui se passe pendant les guerres du Caucase. C'est un tableau de Franz Roubaud, donc celui qui a fait le panorama de Sébastopol et le panorama de la bataille de Borodino à Moscou, qui est bien connu en Russie. Et donc, l'essai de Joël porte justement à propos de ce tableau, sur le rapport complexe de séduction et en même temps en même temps le rapport difficile de la Russie avec le monde du Caucase au XIXe siècle et aujourd'hui. Si tu veux bien nous dire quelques mots sur ton essai, Joël, merci d'être là, merci d'avoir traduit aussi parce que c'est pas facile. Voilà. Merci Igor. Alors, je n'aurais jamais osé choisir un grand classique comme La jeune fille aux pêches ou bien Savrasov ou bien Alepine parce que je ne suis pas historien de l'art. Et puis, pour une autre raison aussi, c'est parce que je me suis dit qu'il fallait dénicher quelque chose qui échappait au regard habituel. Donc, je me suis dit, je vais voir ces peintres mineurs qui sont un peu méprisés, alors qu'en fait, ils sont achetés, et encore pour des sommes assez conséquentes, parce qu'il y a un marché autour de ce monsieur Roubaud. Et donc, je me suis dit, mais ce type qui est disparu, mort en Allemagne à peu près inconnu, pourquoi est-ce qu'il est acheté encore par des Britanniques, des Américains et bien entendu des oligarques russes? Et j'ai trouvé des œuvres qui étaient toutes inspirées par la guerre et toutes inspirées par l'hippisme, c'est-à-dire tout ce qui est autour des chevaux. En fait, c'est un peintre de chevaux et de cavaliers. Et ce qui m'a intéressé aussi, c'était que, je voulais faire un clin d'œil en contre-pied, parce que Igor m'avait un peu dit où vous alliez tous. Et Victor a très bien expliqué comment on peut percevoir l'ensemble de l'œuvre des ambulants et de la plupart des peintres engagés russes de la seconde moitié du XIXe siècle. Je me suis dit que ce serait intéressant de prendre justement un réactionnaire ou un indifférent, un à moitié étranger, un type qui ne rentre pas dans cette catégorie comme les ondulants. Qu'est-ce que c'est que ce Roubaud? Il est né dans une famille française établie à Odessa. Et puis, donc, son père était libraire, petit libraire. Sa mère était blanchisseuse, puis après, elle a aidé son mari dans la librairie. Lui, ses frères et sœurs qui sont devenus, on n'en sait rien du tout, ça c'est des inconnus, pour des raisons difficiles à discerner, mais il y a une étude qui a été faite par la directrice du musée de Makhachkala, et donc je m'en suis un peu inspiré pour comprendre l'histoire de Roubaud, parce que Wikipédia n'aurait pas suffi à m'éclairer sur le personnage. Et donc, Roubaud part faire des études de peinture en Allemagne, à Munich et à Berlin. Il subit fortement l'influence allemande, avec le côté qu'on a un peu évoqué plus tôt, le parti pris des Allemands, comme Eric disait, mais un parti pris effectivement de concernement. Mais là, pour le coup, Roubaud apparaît comme un peintre qui glorifie la guerre du Caucase et la conquête du Turkestan au nom des tsars. En fait, il est plus russe et plus tsariste que n'importe quel peintre officiel. C'est assez paradoxal. Donc, on a un Roubaud qui ne fait pas de politique, qui ne critique jamais l'État, le gouvernement, qui se comporte en étranger invité alors qu'il est né à Odessa. Et il est en bilingue, voire trilingue, puisqu'il a travaillé en Allemagne. Il s'en va en Allemagne. Alors d'abord, il est obligé de quitter l'Allemagne à un moment donné parce qu'il est considéré comme russe. Et donc, la Première Guerre mondiale éclate, il doit quitter l'Allemagne, mais dès que la Révolution arrive, il rentre en Allemagne parce qu'il se trouve allemand. Il a surtout aucune envie d'être confronté à ces gauchistes, bolcheviques, etc. Donc, c'est vraiment l'antithèse de l'artiste russe
concernés par le peuple. Roubaud, ce qui l'intéresse, c'est les militaires et leurs exploits. Et éventuellement les plus sauvages, les barbares afghans, turkmènes et tadjiks, qu'il a magnifiquement peint aussi. J'ai choisi une toile qui est très emblématique parce qu'elle est, à mon avis, beaucoup plus belle et beaucoup plus riche d'enseignements que les grandes toiles qui font sa gloire, justement ces immenses panoramas, de Borodino, qui est dans le musée à Moscou, il y a ce Sébastopol, qui, à mon avis, sont un peu ennuyeux, c'est de l'art pompier. Tandis que la toile que j'ai choisie pour ce livre, d'abord, elle fait référence à un acte d'héroïsme extraordinairement, russe, quoi, exceptionnel. Je veux dire, comment a-t-on osé, dans le but de surprendre les Tchétchènes et de les vaincre, comment a-t-on osé faire passer par un col à près de 3500 mètres d'altitude en plein hiver une armée tout entière au prix, j'allais dire, pardonnez-moi, comme d'habitude, dans la tradition militaire russe, au prix de pertes extrêmement lourdes. On ne compte pas les gens qui sont tombés dans les ravins ou qui sont restés dans la glace. Ça ne compte pas. Ce qui compte, c'est que le stratège, et stratège effectivement étonnant, d'origine arménienne, naturalisé russe, le stratège qui connaît bien le Caucase et qui connaît bien les contradictions, et va se servir des inimitiés, de l'agressivité que les peuples du Nord-Caucase ont les uns contre les autres. Il va donc dire aux Lesguiens et à toutes sortes de Daguestanais de ne pas éclairer les Tchétchènes sur ce qu'ils préparent. Et donc personne ne va rien dire aux Tchétchènes. Et les Tchétchènes vont réellement être surpris par derrière. Il va y avoir une armée qui descend de 3000 mètres d'altitude, alors que les dirigeants tchétchènes avaient dit c'est impossible, il ne passera jamais, c'est exclu, on n'a rien à craindre de ce côté-là. Et j'ai trouvé que cet exploit était emblématique et le choix de Roubaud de faire cette toile est aussi quand même, offre une réflexion sur la réalité russe, sur le rapport des Russes à la guerre, à la conquête et leur rapport au Caucase en général. Voilà. Merci beaucoup, Joël. Donc, tu nous donnes envie de lire la suite qui est très détaillée sur le rapport au Caucase et qui est vraiment intéressant. Peut-être il y a quelques moments, si quelqu'un veut poser une question ou… У нас пока нет еще в интернете каких-то сформированных вопросов в Zoom, но вопрос, который напрашивается, и мне уже несколько человек отправили на мой личный телефон. Все-таки немножко расскажите о книге, когда она появится, где ее можно будет купить, и как нам ее в нашу библиотеку, например, получить. Потому что я уверен, что спрос будет огромный. Mais le livre va sortir dans les prochaines semaines. Comme l'a expliqué Cyril, le livre a pris des proportions plus grandes qu'au début parce qu'on a ajouté des choses qu'on ne pensait pas devoir ajouter, parce qu'on a nous-mêmes pris la mesure de l'importance de cette peinture. Donc, je pense qu'on va donner le site de l'éditeur. Sur le site de l'éditeur, on fera une annonce et on vous donnera… Monsieur Volkov, on vous donnera pour mettre, si vous voulez bien, sur le site de la Maison Russe pour que vous puissiez accéder au site de l'éditeur et on vous donnera un moyen de se procurer le livre à travers le site de l'éditeur, voilà, qui est disponible sur le site. Il sortira dans quelques semaines. Voilà. Et là, à la fin de notre entretien, on va vous montrer la maquette est terminée, on va vous montrer des bouts de la maquette du livre et Cyril en dira quelques mots. Maintenant, s'il y a des… Bon, ça c'est la couverture du livre, hein, on va vous montrer des bouts de maquette, mais est-ce qu'il y a quelqu'un a une question à poser ou… Je vous demande de parler au micro parce qu'autrement, l'interprète ne vous entend pas. Добрый день. Спасибо большое за презентацию книги. Я так поняла, что речь в книге идет об искусстве XIX века, да? Правильно? Да. Потому что я еще не читала. Вот. И у меня, пожалуйста, вопрос к вам касательно искусства. Ну, так я воспользуюсь ситуацией, так как такая возможность есть. Именно касательно искусства как обобщенной категории, о чем говорил господин Булатов, не только живописи, и именно современной
искусства. Вот я была на лекции господина Ерофеева несколько дней назад, посвященной Достоевскому, и как раз замечательная мысль была по поводу литературы как мощного, как инструмент такой мощного воздействия на народные массы. И я позволю себе объединить, что это не только литература, можно искусство в целом отнести к этому. Так вот, если дополнить еще этот тезис, например, высказыванием Оскара Уальда насчет недословно, что мораль человека, нравственность человека задается именно искусством. То есть таким образом на искусство ложится огромная ответственность. Вот вопрос в следующем у меня. Если, то есть согласны ли вы с тем, что искусство должно задавать планку моральную как бы обществу, именно вот нравственную, и обязательно должна быть категория такая сложности, элемент сложности в искусстве. Потому что, опять в произведении Оскара Уальда встречается, что фраза, что пока обсуждается, да, какая-то новое произведение, новая книга, пока она обсуждается, пока она критикуется, пока они спорят, это значит, что произведение ново, полезно и сложно. Вот именно в этом. Либо все-таки вы думаете, что категория это более простая и не народ должен стремиться за культурой идти, а именно как на лозунгу когда-то искусство в народ, что искусство должно быть проще и подстраиваться немножко под народ. Спасибо. Можно я буду просить немножко компактнее формулировать, потому что у нас осталось совсем мало времени, а хотелось бы услышать ответы. Victor, c'est à toi, puisque c'est toi qui as lancé la conférence de l'autre jour qui conduit à cette question. Tu as 2 minutes pour répondre sur ce. При всем уважении к вашей речи, я должен сказать, что искусство вообще никому ничего не должно. С этого надо начинать. Вообще оно ни морали не должно, ни мужчинам, ни женщинам, ни детям, ни старушкам. Ничего не должно. Дело в том, что если человек талантлив, то это от Бога, и он должен просто прислушиваться к своей гораздо более сложной мистической, я бы сказал, месседжу такому, а там думать о том, как и что повернется, это уже вторично, третично и так далее. Конечно, есть вещи, которые иногда пародируются, и которые кажется, что вот художник с каким-то явлением шутит, и шутит прекрасно, как иногда Эрик шутит. Но дело в том, что все равно это тоже вторично по отношению к тому дару, который имеет художник или писатель. Так что на ваш вопрос я скажу, что он поставлен интересно, но на самом деле к настоящему творчеству не имеет значения. Есть большое количество таких вот человек, похожих на писателей, похожих на художников, которые изо всех сил хотят создать определенную мораль и выразить себя. Оскар Уайльд был совсем не тем моралистом, о котором вы говорите. Он вел абсолютно беспорядочную жизнь и писал так замечательно беспорядочно. Так что и здесь можно... Но я вообще люблю, когда в зале задают вопросы, поэтому даже вопросы, с которыми можно поспорить, они всегда замечательные. Спасибо, Виктор. Может быть, мы сейчас покажем макет книги, чтобы вы видели, значит, как построена книга. Это отдельный, как вы видели, каждый, excusez-moi, donc comment est construit le livre? Le livre donc est construit de chapitres que l'on peut lire de manière autonome, chacun autour d'un tableau, donc un tableau du 19e siècle, qui sont classés par ordre chronologique, qui sont accompagnés soit d'un essai, soit d'une œuvre d'un artiste contemporain, soit les deux. Ça, c'est le premier des tableaux, Madame de Staël, avec un article de Vera Milchina, qui est une spécialiste de la littérature française du début du 19e siècle. Ce qui est intéressant, encore une fois, c'est que dans ce livre, il y a des auteurs qui n'ont jamais écrit sur la peinture, qui sont spécialistes de littérature, d'histoire, mais qui, pour la première fois, analysent un tableau. Voilà, on peut peut-être... faire avancer, voilà, donc ça, ce sont
des tableaux français que Vera Milchina compare à ce tableau dit de Madame de Staël, où elle explique qu'en fait, ce n'est pas du tout Madame de Staël qui est représentée sur ce tableau de la galerie Tretiakov. Je ne sais pas si la galerie Tretiakov sera contente, mais bon, c'est l'opinion de Vera Milchina qui n'engage pas les éditeurs, comme on dit. Voilà, on peut tourner. Voilà, donc là, Vera Milchina explique, c'est un texte vraiment intéressant parce qu'elle explique que la vraie Madame de Staël avait toujours quelque chose dans les mains, parce qu'elle avait de jolies mains. Or, dans le tableau de la galerie Tretiakov, elle n'a rien dans les mains. Et puis, on parle du turban de Madame de Staël, mais en fait, ça, c'est une gravure d'une page de mode parisienne qui est extraite de la collection de Cyrine de Laplace, qui est une collection de revues du 19e siècle de mode, et qui montre que les turbans, on en portait tout le temps à l'époque. Donc, c'est pas parce que la dame de Bonavicoursk a un turban que c'est Madame de Staël. Voilà, donc là, c'est un article, donc c'est un tableau que c'est un tableau de Ilya de Ronchenkov, donc qui est le directeur adjoint du musée Pouchkine pour le travail scientifique, et donc qui raconte comment, au fil de l'histoire, on dépeint les paysans dans la peinture russe. Et il a pris un tableau de Venezianov pour montrer justement qu'au début, c'est assez intéressant, c'est-à-dire les paysans sont représentés, mais en dehors de leur activité, dans des scènes de loisirs qui leur sont pas du tout, propres à leur activité, puisque les paysans généralement travaillent, mais là on les représente dans une situation tout à fait exceptionnelle, où ils regardent des papillons ou bien où ils dorment. Voilà, donc ça, c'est donc toute l'histoire de Dorochenkov, puisqu'il fait l'histoire de la représentation du peuple à travers, enfin du peuple des paysans à travers la peinture russe. Voilà, et là donc il y a un très beau tableau de Kramskoï, donc que nous a donc le musée des Beaux-Arts de Kiev nous a autorisé à reproduire, voilà, qui est analysé par Dorochenkov. Ici, donc vous avez un portrait célèbre de Pouchkine, avec, vous savez que Pouchkine a été mythifié à l'époque soviétique, il était au panthéon des héros, un héros de la liberté, un grand poète, et ici vous avez 12 mythes sur Pouchkine qui sont dénoncés. Pouchkine en fait était mauvais élève, il a écrit des poésies qui n'étaient pas géniales, et c'était pas vraiment un combattant de la liberté. Donc et là, vous avez une première intervention d'un artiste contemporain, Dmitri Prigov, donc c'est Stichogrammes, qui seront d'ailleurs bientôt édités aux nouvelles éditions Place par Cyril, donc qui reprend justement ce portrait de Kiprensky. Voilà, donc vous voyez, Prigov signe de la signature de Pouchkine en reprenant des vers de Eugène Onegin. Voilà, donc ça, c'est une œuvre de Yuri Albert qu'on a mis en face de ce tableau. Alors, il faut dire que l'idée de présenter des œuvres contemporaines au sein de la galerie Tretiakov, elle est venue à Ekaterina Degotte, qui est une grande historienne d'art, qui a fait cet événement qu'elle a appelé un réalisme pensant dans le cadre de la 2e biennale de Moscou. Et on a repris un certain nombre de parallèles entre des œuvres contemporaines et des œuvres classiques qu'Ekaterina Degotte avait imaginées en tant que commissaire d'exposition. Et là, ça en est une. Voilà, donc ça, c'est un article de Raïssa Kirsanova, qui est une spécialiste du costume et aussi du quotidien, donc qui parle de cette scène de genre, du petit déjeuner d'un aristocrate, et donc qui explique que l'avènement de la scène de genre, c'est l'avènement aussi en Russie, l'avènement de la bourgeoisie, l'avènement d'une classe moyenne, et c'est quelque chose qui est parallèle au déclin de l'aristocratie. Donc ça, c'est le grand tableau d'Alexandre Ivanov, c'est le tableau l'apparition du Christ au peuple. Et là, on va voir donc le tableau d'Éric Boulatov, qui est à moi que j'adore, qui est génial. Donc avec Éric Boulatov a rajouté un premier plan. Donc on voit notamment Natacha, l'épouse d'Éric, qu'on salue tous ici, qui est à gauche là. Voilà. Et là, c'est une œuvre de Yuri Albert, donc ma mesure devant le tableau d'Ivanov, qui montre bien, il prend sa mesure devant le tableau comme on le ferait pour un enfant, qui montre bien que
même pour l'art contemporain, enfin, la référence, le 19e siècle reste une référence majeure avec laquelle il faut absolument au moins se confronter. Voilà, alors là, il y a un texte très intéressant d'Anatoly Osmolovsky, donc, qui est un actionniste russe, un interdit artistique, qui dit que pour lutter contre l'excès de nationalisme, l'excès de sentiments religieux, il faudrait retourner le tableau d'Ivanov et ne plus le montrer. Et c'est une idée vraiment intéressante parce qu'elle montre que les artistes du 19e siècle n'ont pas seulement dépeint la réalité, mais ont été aussi le porteur d'une certaine idéologie, d'une certaine interprétation de l'identité russe, qui est peut-être discutable et qui est aussi discutée aujourd'hui par les artistes contemporains. Voilà, je pense qu'on va s'arrêter là, puisqu'on a atteint le délai imparti. Et puis, voilà, bon, ça, c'est un superbe dessin de Prigov, Yevgeny Kristanarod, donc qui reprend ce Игорь, спасибо большое. Вы знаете, у нас сейчас работает один синхронист, поэтому я, конечно, предлагаю немножко заканчивать, но тем не менее, у нас в зале сидит гость, который просил слова, и я попросил бы все-таки это в качестве последнего вопроса, ладно? J'ai lu en venant tableaux et peintures, la question s'adresse à vous. Vous préférez les tableaux à la peinture? Et j'aurais aimé savoir, parce qu'étant donné, au départ, vous fûtes interdite en Russie, pas à Moscou, mais en Russie au départ. Vous avez peint des icônes. Et pour quelle raison privilégier les tableaux à la peinture? Bon, j'ai cru voir un peu, bon, je connais un peu la réponse, mais j'aurais aimé savoir de votre bouche pourquoi vous privilégiez les tableaux à la peinture. Parce que la peinture est aussi équivalent, mais bon, j'aimerais savoir. C'est une question sur le rapport entre tableau et peinture. Donc, alors, pourquoi ваша определение, как вы определяете картину, какой смысл? Какая суть картины? Ну, разница просто в том, что живопись предполагает обязательно цвет, краску. То есть сочетание, соединение, противостояние двух хотя бы цветов. Вот. Даже пусть это будут очень близкие, не обязательно контрастные цвета, но все равно их должно быть как минимум два. А возможно, некое изображение вообще черно-белое только. Это уже не будет живопись как таковая, но это будет картина все-таки, тем не менее. Вот то есть может быть картиной, не обязательно она, конечно, будет картиной, но, в принципе, может быть. И вот в этом смысле картина более универсальна. Она может включать в себя и рельефы, и объемные какие-то, но не совсем объемные, потому что картина требует обязательно плоскости передней. Вот. Плоскости, на которой мы строим, так сказать, некое воображаемое пространство. Вот.
Ну вот и все. По-моему, поэтому это может быть разное, что-то в разной технике, в разном типе выражения, но не обязательно с цветом, только все разница. То есть принципиальной разницы между картиной и живописью я не вижу. Может быть, действительно мы на этом закончим. Спасибо большое, потому что действительно очень, наверное, подходящая как раз точка в нашем сегодняшнем разговоре или многоточие. Мы сегодня поговорили и об искусстве, и о смысле жизни, и о борьбе с энтропией. Мне кажется, действительно то, что мы предполагали, здорово очень получилось. Мы будем рады видеть наших сегодняшних гостей снова на нашей сцене. Я благодарю и Виктора Ерофеева, и Сииля Золя, и Жоэля Бастенера, и Игоря Сокологорского, и, конечно, дорогого и обожаемого Эрика Владимировича Булатова. Спасибо им огромное за то, что они сегодня с нами. Я перед тем, как мы с вами сегодня расстанемся, хотел бы воспользоваться этим микрофоном для того, чтобы напомнить вам два, с моей точки зрения, важнейших мероприятия, которые мы предлагаем вам в ноябре. 16 ноября выступает Наташа Булатова, супруга Эрика Владимировича, которая расскажет нам о судьбе и работе Любови Дмитриевны Блок, значит, соответственно, супруги Блока и дочки Дмитрия Ивановича Менделеева, и историки балета. Сама Наташа тоже является историком балета, поэтому, мне кажется, это будет очень интересная встреча и с ней, и с героиней, о которой она будет говорить. И второе, 24 ноября мы приглашаем вас на 100-летие Ясной Поляны. И на 100-летие Ясной Поляне у нас вот в этом же режиме, как мы сегодня опробовали, будет в качестве участников и Владимир Ильич Толстой, и Екатерина Толстая, и Дмитрий Толстой, и, что самое главное, Фернандес. То есть, короче говоря, мы действительно предлагаем вашему вниманию большую, интересную, разнообразную литературную программу по случаю 100-летия, естественно, Ясной Поляны как важнейшего литературно-исторического памятника. Я хотел бы еще раз поблагодарить всех участников, отдельно поблагодарить наших техников и Андрея Шхворостова, и Владимира Секлетова. Благодаря им сегодня мы сделали следующий технический шаг вперед. И отдельная благодарность и признательность Асе Овчинниковой, нашему совершенно неутомимому, очень качественному устному переводчику, за огромную работу, которую она сегодня выполнила. Спасибо.